Всем хай, ребятки! Вы на канале Ксюша Тайва, и сегодня я снимаю видео с экрана компьютера. Ну что ж, погнали! И для начала нашего видео хочу сказать, чтобы вы подписались на канал Анютка Лайв. Ее канал очень интересный, и поэтому я хочу, чтобы вы на него подписались. Ну а мы давайте уже все-таки начинать. Итак, друзья, как вы заметили, что я снимаю видео с экрана компьютера. Почему? Потому что именно вот этот вот способ мне больше всего нравится. Как вы заметили, у меня Майнкрафт даже ни хрена не лагает при всем этом, да. Ну и как бы давайте мы сейчас с вами будем жить, давайте вот вообще вот здесь вот, да, может давайте вообще передвинемся вот на это место или хотя бы, ну давайте вот здесь, да, вот здесь, мне кажется, хорошее место будет, да. Ну и как бы, что я хотела вам сказать. Я хотела просто показать вам в Майнкрафте, как сделать тумбочку Майнкрафт и многие декорации. Почему? Потому что именно этот способ вам, я думаю, может помочь с чем-то. Так, у нас тут есть верстак, да, и давайте возьмем рельсы и закруженную вагонетку, грузовую вагонетку, да. Также нам понадобится совершенно любой блок, я возьму блок березы. Ну и как бы давайте мы сейчас пойдем вот сюда, вот здесь, мне кажется, самое подходящее место, блок. Здесь у нас, получается, будет верстак находиться от одного блока, вот здесь, хоп, верстак, да. И здесь у нас будет находиться вот такая вот хернюшечка. Теперь давайте вот сюда, хоп, так. И ломаем. Но у нас оно как бы неровненько стало, поэтому давайте мы поставим сюда блок и сюда, если получится, да, и подровняем как-нибудь. Нет, здесь у нас не получается подровнять. Ну и как бы здесь не получается, поэтому давайте мы сейчас вот так вот зайдем как-нибудь. Не знаю, может у нас еще может что-то получиться, но иначе это не получилось. Хочу сразу сказать, что я снимала видео такое, как сделать тумбочку Майнкрафт, но это было не очень-таки легко, поэтому давайте хоп. Так я поняла, в чем проблема. Смотрите, друзья, давайте мы сейчас заранее подставим вот эти вот блоки, да, потому что, мне кажется, вот, все ровно у нас теперь стало, друзья. И теперь, смотрите, видите, у нас здесь получилась как тумбочка такая. Давайте мы 3 блока, типа, вот так вот сделаем ограничение, какая-то наша стена такая будет, да. Ну и как бы давайте теперь мы возьмем, может, какой-то ковер или стеклянную панель, не знаю, я возьму лично, давайте, белый ковер такой, да. Также нам понадобится картина, да. Ну, это, я думаю, можем уже убрать, потому что нам это уже не понадобится вообще. Блок это тоже уже не понадобится. Ну и как бы теперь давайте мы возьмем обыкновенную картину Майнкрафт, да. Она находится у нас вот здесь. И также давайте возьмем белый флаг. Вот, давайте мы положим сюда вот ковер наш. Ну и как бы все, я думаю, ну да. Теперь давайте мы поставим уже картину вот сюда и белый, и кусочек белого флага вот сюда. Опа. А еще верстачок. Ага, понятно. Ну и как бы вот можно еще повернуть вот так, вот так, вот так, вот так, вот так, вот так. Ну, можно и не кусочек белого флага, можно просто, смотрите, где белая шерсть, да, и смотрите, что у нас вот так получается. Вот, замечательно. Вообще красота, мне кажется, больше подходит, чем как было, да. Ну, также мы можем взять себе железный люк, целые 2 штучки, потому что мне кажется, что это будет очень даже красиво, если мы возьмем железный люк, да. Давайте мы заранее возьмем с вами обыкновенный люк, да. Ну и также нам понадобятся такие вот активаторы маленькие, да. Давайте вначале мы приступим к вот этому, да. Ну, чтобы если мы активируем. Ага, да, все правильно будет. Получается, значит, мы давайте сделаем, разломаем 2 блока, так, и здесь вообще поставим обыкновенный блок земли, давайте, как будто у нас ничего не было, да. Вот так вот, и поставим сюда вот так, да. Теперь здесь мы делаем то же самое, раз, 2, ставим сюда вот эту штучку и заделаем это вот так. Теперь ставим наш люк и смотрите, что у нас, не получается, чуть-чуть сюда. Ай, блин, подождите. Нет, ну что-то не ставится, ну ладно. Ну, вы, думаю, заметили, мне кажется, красивее, когда без этих вот люков, да. Потому что, мне кажется, люки только мешают здесь вообще. Видите, оно вообще не хочет ставиться, потому что оно чуть не ровненько у нас стоит, да. Ну, я, короче, не знаю, но вы смотрите, как все у нас красиво получается. Здесь можно еще какие-то штучки повесить, все такое, дрючки, да. Мне кажется, будет очень даже красиво.
смотреться. Ну и на этом все. Всем пока-пока. Ставь лайки, подписывайся на канал. Всем удачи и всем пока. И не забывай про канал Анютка Лайк. А также пиши в комментариях, что ты хочешь, чтобы я построила в Майнкрафте. Всем пока-пока.